Корней Иванович Чуковский, тараканище. Вот и стал таракан победителем, и лесов, и полей повелителем. Покорились о звере усатом, да чтоб ему провалиться проклятым. А он между ними похлаживает, золоченое брюхо поглаживает. Принесите ко мне звери ваших дедушек, я сегодня их за ужин скушаю. Бедные, бедные звери воют, рыдают, ревут, и в каждой берлоге, в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка? Медвежонка, волчонка, слоненка. Да чтобы не сытое чучело бедную крошку замучило. Воют они, убиваются, с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру и, увидев лысача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Это просто таракан! Таракан, таракан, таракашечка, жидконовая козявочка, букашечка! И не стыдно вам, не обидно вам? Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились!» Только вдруг из-за кусточка, из-за синего листочка, из далеких, из полей вылетает воробей. Прыг да прыг, чики, чики-рики, чики-прыг. Взял и клюнул таракана, вот и нету великана. По делам великану усталося, и усов у него от него не осталось.